Всем привет, ребята, с вами Ванька, и сегодня 4 сентября, и я спешу вас порадовать новой халявой КСГО на моем канале. Ну что ж, ребят, сегодня мы рассмотрим два сайта, очень топовых, которые открылись вчера вечером. И сегодня я делаю на них обзор. Это upskins.com и csgofire.com. Возможно, csgofire вы уже знаете, но здесь обновили рев, ревку, то есть теперь сможете заново получить промокод. Ну, получить промокод, ввести его и получить халявные очки. Итак, начнем. Давайте с csgofire. Так, нажимаем рефералы. И вот здесь, так, сейчас... Вот, ссылочка будет в описании на мой промокод. Вот, я оставлю реферальную ссылку. Просто переходите, если там что-то не получится, вы не получите очки, заходите. Вот такой копируйте мой код. Вот этот. Вот, заходите в рефералы. И вот здесь будет там, типа, не активирован. Вводите его и получаете 20 монет. 20 монет, ребята. 20 монет, чтобы вы знали, это какой очень классный скин. По типу, например, горелка Бунзина только не вижу качества, но очень классный скин какой-то. Ну, или, например, о, например, MP7 «Городская опасность» прямо с завода. Но для вывода нужно наиграть 5 игр. То есть, чтобы вывести, нужно наиграть всего лишь 5 игр. Все же немного. Ну и немало, то есть вы за 5 игр можете и проиграть, ну хз. В принципе, сайт по типу дабла. Так, переходим ко второму сайту. Это новый вот этот сайт, как я сказал, вчера вечером открылся. Upskins.com Это сайт по типу просто коинфлипа и джекпота. То есть здесь джекпот есть, на которых вы можете лить тут свои э, центики. Ну тут не центики, тут получат бриллианты, но это то же самое, что и центы. Или в коинфлипе играть. Вот, смотрите, нажимаете бесплатные поинты. А, и вот, вот мой будет код для проведения. Вот Ванька Ютубер. Вы, короче, у вас здесь будет пустое, то есть, чтобы получить. Нажимаете вот этот, копируете мой промокод, Ванька Ютубер, вставляете, сохраняете и все, и получаете 10 центов на баланс. А, для вывода там, по-моему, тоже наиграть сколько-то игр, но вывод без депозита получается. Давай сейчас мы здесь поиграем. <coughs> так, я, наверное, в CoinFlip зайду. Попробую на CoinFlip, так создам сам игру. 0.10 за КТ. Посмотрим сейчас, кто-то может ко мне придет как раз. И с ним мы сыграем, наверное, на 10 бриллиантиков, так сказать. Жалко то, что нет, конечно, дабла тут. Как покруче было, чтобы весь тут дабл еще был бы. Так, все, ко мне зашел какой-то чувак. ну, посмотрим. Так, я надеюсь, КТ выпадет. Нет, выпало Т. мы к сожалению, поиграли. Ну, ладно, ребят, то есть... Мы э, сейчас проиграли, то есть получать 10 центов на баланс. Можете выводить, ребят, скинцы. Это абсолютно новые сайты. Ребят, пробуйте, поднимайтесь. Я желаю вам этому удачи. Всем удачи и пока-пока.